И пусть напоминание судьбы товарища Маркова служит тем, кто думает, что в нашей порядочностью можно воспользоваться для личного обогащения, а потом нас бросить и попытаться за какие-то там за золотые 30 серебряников, да, придать нашу партийную дисциплину, придать наши устои, потому что партия регионов была сильна только одним – партийной дисциплиной. От нас никогда не было перебежчиков, у нас никогда не было предателей. И это на этой неделе событие, которое произошло, оно еще раз подтверждает, что мы никому никогда ничего не забудем, в особенности своим предателям. Мы никогда не отсиживались в кабинетах, мы никогда не прятались в теплых квартирах, мы всегда выходили там, где было тяжело. Так и наш президент, он всегда с нами, как бы не было трудно, как бы не было тяжело. И сегодня, сегодня мы видим, что Группа людей хочет просто изменить, изменить строй в Украине. Им не нужны выборы, им не нужна демократия. Они хотят, чтобы все жили только так, как говорят они. Может быть, на Майдане их и много. 100 тысяч. Для одной площади это огромное количество. Но для 46 миллионов украинцев это на самом деле, мы их даже можем не заметить. Потому что когда были выборы, когда были выборы... Миллионы, миллионы людей отдали свой голос за Виктора Януковича. Януковича, Януковича, Януковича. И никто не может нам сейчас указывать, как нам жить и кого нам теперь слушаться. Люди дуже-дуже негативно відзиваються про цей Майдан. А кроме того, когда уже было звалено памятник Ленину, Київляни вже майже відвернулися від цього майдану. І коли показують по телевізору, що там передають 5 тисяч гривень на розвиток Майдану, це все провокація, це пістарні особи, ми з вами це все розуміємо. Ми не повинні з вами це отримувати як за чисту правду чи за чисту монету. Крім того, ви бачите, на Майдані зібралися люди, так сказати, Ну, бомжі, як їх можна назвати? Так і вони є там. Тому що коли йдуть призиви привезти їм теплий одяг, скажіть, будь ласка, хто їхав на Майдан в шортах чи в шльопанцях? Всі їхали одягнуті тепло, так? То для кого тоді ця, цей теплий одяг, ці валянки, ці е, шапки і так далі? Для бомжів. Крім того, там бомжі. Люди, которые не работают с западных, западных областей нашей Украины и не могут что-то не подъезжали на Майдан, вот они и провокируют такие вот действия. Неужели мы сегодня испугаемся двухмесячного стояния на Грушевского, каких там 500 ослабленных майданщиков и 10 тысяч человек, которые вообще сами не знают, зачем они туда пришли. И в это время нам что говорят? Надо делать э, стачку, да? Надо, чтобы отказывались выходить на работу. Идите стачку во Львове делайте у себя. Можете, как вы не работали никогда, а сидели на нашей шее, так и продолжайте сидеть. Вы, главное, нам не мешайте. Жаль, что там в Киеве вовремя, да, Янукович не собрал людей и тоже не поговорил, блин. Это очень жаль. Мы бы вообще пришли три месяца назад, вот 30 1 декабря, вот начальник райдела был у меня в кабинете. И мы о чем говорили тогда? Что я говорил тогда? Все, говорит, грохнули, все, говорю. Просто грохнули, все. 1 декабря, говорю, еще была возможность выйти на Майдан и президенту, блин, снять погоны со всех, кто старше капитана, да, снять со всех погоны, блин, распустить к чертовой матери правительство, да, и в самом деле объявить перевыборы. И не было бы ни Майдана вот этого, вот именно кровавого, да, не было бы ничего. И тогда бы были нормальные выборы. Но, к сожалению, не Но, было и это и сделано. Работа здесь, работа здесь. Мы видели, что президент Янукович говорил, что он приглашает оппозицию за стол переговоров. Было такое. Разве я видел, они подходили, жали ему руку? Значит, а они о чем-то договорились. И мы, конечно... Я бы ему не пожалил. Вы бы пожали ему руку? Ну, мы еще на площади, еще... вы Значит, давайте не будем на Шановні Шановные депутаты, є запитання відповідь, Не надо оцей этой Ви Вы сьогодні сегодня ему пожали руку? Сегодня нет. А вчера? Что значит вчера? Пожали? Тоже нет. А законы вами управляют? Мы закончили времена Януковича, слава Богу. У нас область района не управляет. Да. Вы можете жить спать спокойно, да? Жить и спать спокойно. И то, что постанова Януковича вам глаза застило, что вы даже, как отменили постанову Януковича? Да, отменили. Он же отменил, когда ему президент сказал. Закончились времена Януковича, слава Богу. закончились времена Януковича, слава Богу. закончились времена Януковича, слава Богу.